чайоку. Будем снимать генератор. Я надеюсь, нам не понадобится снимать насос компрессора, кондиционера. Опа! Вот он, красивый. Мы его вытащили, открутили болты. У нас появился доступ к питанию силовых проводов. Маленькая отверточка, вот так вот подденем. Вот он у нас доступ. Обязательно снимаем клеммы, чтобы ты вот так вот не коснулся и ничего не кротнул. И, между прочим, у меня такая интересная история была на время. Волга была 21-я, когда мы ремонтировали. И она что-то не перестала запускаться. И я полез к стартеру. Не снял клемму изначально. В момент разборки его, то есть у меня в руках ключ, я откручиваю гайку и касаюсь кольцом плюсовой клеммы. Что вы думаете? Как жахнуло нафиг. Палец опух нафиг. Кусок кольца обгорел. Я на это запомнил навсегда. Сразу же снимаю клемму всегда везде. Как только увижу автомобиль, бегу сразу за ним и снимаю клемму.